Всем доброе утро. Прекрасное московское солнечное утро. 5 часов утра. А мы уже едем на озеро Великое. У нас там будет большая встреча. Будет около 10 вездеходов. Мой вездеход Архант. Огромный вездеход Архант сзади на прицепе. Ой, поворот не проехали. Поворот. Смотрите, какая прелесть. Машин мало, хотел сказать, ни одной. Ну, в мою сторону ни одной. В этом месте вообще я такое вижу впервые в жизни.